Кто смотрел предыдущее видео про отмывание вот таких керамических кран-букс, то вот так примерно этот процесс происходит. При помощи отвертки разбирается такая кран-букса, больше никакого инструмента не нужно. И вот так вот идет процесс замачивания. То есть я использую пластиковые стаканчики индивидуально для каждой буксы, потому что в принципе есть вероятность, что на заводе в зависимости от партии детали могут немножко отличаться. Поэтому здесь пара притертых пластин керамических, и если они будут как бы сохранены в том виде, как они пришли с завода, то, наверное, это будет неплохо. Ну и вот так вот они плавают, в каждом стаканчике разобранная кран-букса, отмывается, и через буквально сутки они будут абсолютно чистыми.